Дівчата, розкажіть, як все це було ще якісь деталі, бо цікава така в принципі традиція. У нас досить часто такі е, виявляються цікавинки, так, якісь такі особливості. І як херсонці надихнули німців на речі? херсонці, я хочу окремо виокремити херсонські дівчата. Надихнули, надихнули дуже німців. Вони були таку такі яскраві дівчата. Так, яскраві дівчата. Дійсно, німці, ну ви уявляєте, так, прес-конференцію. Це ну, доволі так сухо, ну так скажімо mm, так, да, формально, формально, офіційно. Але е, коли вийшли дівчата, у костюмах розмальовані Я рукою зняла та, так, <рес> Так, зняла рукою. І дійсно хлопців також розмалювали, там фотографії, знайомства і так далі. І надалі було запропоновано ну, розумієте, чим гарні такі акції. По-перше, тим, що дійсно це зв'язок не тільки. І поколінь, але і знову ж таки Європа, так і, і, і наша молодь. Ми дійсно ми, ну, ми плідно попрацювали, тому що ми зробили інтерв'ю, яке можна побачити на сайті вільні люди. І ну це дуже цікаво, тому що при приїздять так іноземні виконавці. І ну доволі складно знайти спільну мову, так? Тому що, тому що різна різна мова, але коли ми прагнемо до чогось, так на базі центру європейської інформації це все можливо, можна навчатися, можна розвивати свої мовні навички, можна знайомитися з дуже цікавими, неординарними людьми. Це відкриває нові двері, нові можливості, так ну і тому дійсно ми плідно так попрацювали, скажімо так, так. первая такая интересная вышла так и интервью с немцемы хотя они очень молодые молодая команда но все равно было интересно мы хорошо работали. руки подставляли и взрослые команды но там там в общем то как бы уже мужчины поприезжали с женами поэтому там блюлось Обережно, только да а вот а вот молодежка когда вот мы вышли на сцену фестиваля когда группа вышла на сцену фестиваля то оказалось желающих так сказать Работать за здоровый образ жизни, подставить свое тело и показать, и присоединиться. Оказалось, довольно много, что было очень приятно. А, вот. И у Светы есть фотографии, а, и а, Света принципе, сейчас да, да. расскажет о своих студентах, которые... Пару соединены. слов добавлю, почему нам было, в принципе, легко на Дне Европы общаться с немцами, да? потому что мы знаем, мы знаем, у нас есть такой язык, который понимают все, американцы, немцы, кто угодно мы разговариваем в принципе не телом, мы разговариваем знаками, да? символами мы умеем рисовать. И все эти знаки ребята выявили на себе. Это а, много, да, я так, в принципе да. могу сейчас показать фотографии как раз о чем они говорили европейцам так, в эти дни. Ну, как и кого а, Да, то есть здесь вы видите сам процесс росписи и конечно же наши знаковые такие символы всеми узнаваемые. Скифские, скифские ага. три Это не просто малюнка, это малюнка да, то есть мы просто говорим сразу всей Европе, что вот какие мы на самом деле красивые и добрые, и солнечные, да, то есть вы сейчас наблюдаете за знаком Солнца. А, какие-то моменты вы легко узнаете, угу. да, что мы оказывается не только добрые, мы еще и можем за себя постоять. То есть Европа нас легко узнавала и читала наши мысли и на я теле. Прошу прощения, что случае. я тебя переведу. То есть если э, участники коллектива танцевального были расписаны в, в зверином стиле, там дальше есть у Светы фотография, то на студенты вот они пришли со своей тематикой. Она как строгий преподаватель дала им тему триполе. Да, и вот вот эта вот молодая тоже. Голова Елена, которая да. в принципе выросла в наших стенах, Это ребята она сами креативные, пить, то да. есть они придумали эту тему Тут сами, свой язык придумали. И, с СМЭ, так, как а, и как мы видим, сам рок-фестиваль, на котором угу. мы с удовольствием тоже поприсутствовали. А О. вот во втором во втором дне, да, опять ребята решили выделиться, потому что, как Наташа сказала, был звериный стиль, а мы решили показать, что Украина мягкая. И как вы видите, опять у нас тут Леночка моей которая, же да которая <свят> очень мягкая. Если мы здесь посмотрим, то здесь у нас роспись присутствует. Нами всем привыкшая глечикам, так, угу. у бабу здесь. То есть Украина мягкая, добрая и несет это в Европу. И здесь у нас есть общая фотография как раз с участниками этого танца огня где можно увидеть элементы звериного стиля на ребятах. Вот эти вот рисуночки как раз. Под их костюмы, то, то есть то сцены просто. Это да, общая большая концепция, в которой немножечко добавили. Тоже малюнок моя сенс. И, и вот просто обратите умышленно. внимание, сколько молодежи. Можете себе представить, сколько велось молодежи вокруг. <laughs> Потому что что это? Что это? Где это? Это у нас, это в Херсоне, да, это делают, это мы делаем. На самом деле, просто, наверное, молодежь не привыкла себя так ярко показывать. Все привыкли где-то скрываться. Поэтому надеюсь, что центр будет активнее работать именно с молодежью, потому что молодежь надо заинтересовывать, их надо учить себя рекламировать, учить показываться лучше других. У Европы это получается немножко лучше. Почему и центр Европы обязан просто заняться молодежью Херсона? Потому что наши, они действительно креативные, они действительно мудрые ребята, не по годам, идейные, активные. Их просто надо вывести в свет, помочь им чуть-чуть. Вот так вот. И чтобы тыкать пальцем в Херсоне отучились, нам надо нести вот эту нашу культуру, доброты чистоты, эстетики и немножечко добавить Европы, да, чтобы это не было в диковинку, чтобы мы к этому привыкли, что надо себя показывать, до себя любить, что мы хорошие. Вот и все. Что-то перед... что не дивно, а цикаво, так? Если да. вы что-то видите да. цикавое, да. то нужно поцикавиться, что это да. такое. Вы будете отримувати интересную информацию. дуже много раз сказала «цикаво», но это не интересно. Ну, вот, перед дочерью я ее уговаривала отрекламировать себя, потому что никто же не знает, что преподаватель художественной школы, вот, то есть вот этого комплекса института вот, Светлана Юрьева в прошлом году будучи или в этом, будучи в а Артеке. Я об Артеке и о твоем призовом месте, которое ты заняла среди художников Украины. Да, мы не любим себя рекомендовать. Наша работа, говорят, сами То есть, чем интересно всегда работать со Светланой Юрьевой, что ей можно позвонить, пардонте, с 12 часов ночи и сказать, Свет, мы забыли тебя предупредить, вот у нас через три дня мероприятие, и там вот надо будет. собрать человек 20. Да, и сделать вот, чтобы Вона потім... кажуть, о, три дні, так багато часу. Дуже цікаво, дійсно речі такі відбуваються, але, на жаль, час обмежений нашого ефіру, і ми вимушені, вимушені так підбити підсумки так, нашої розмови. І, мабуть, у мене єдиний такий підсумок. Ви сказали, що у 2012 році проект завершує свою діяльність. так, так вже, Умовы такие. А, Завершая он... свою деятельность, то есть имеется в виду, что фонд ведрожжения, который создал это дитя, он сказал, что ребята, вот спасибо, мы с вами очень долго нянчились. То есть если в других странах, в Прибалтике, в Польше, в Чехии были созданы подобные центры, люди стали членами Европейского Союза. Предполагалось, наверное, что к 2012 году. Украина сделает то же самое. люди, Да, я так понимаю, что не случится. Вот, но это не означает, что прекратит свою работу центр, угу. потому что директор библиотеки, цикало. да, она она очень креативный человек, и если вы обратили внимание, то по-моему более европейского вот у нас культурного центра, чем библиотека у нас, по-моему, в городе нет. Вот, и во всяком случае не прекратит свою работу общественная организация. Мы все равно будем делать то, что делали. Все равно будем э, и Настя, и Света, и все, кто вместе с нами, и вы, и мы. Да. Вот. Мы все равно будем продолжать эту работу, потому что Европа, она в нас, и э, никто еще не отменил э, такого понятия, как новинка, как придумать, как сделать. Ну, кто знает. Э, мабуть, никто не знає, а мы впевнені, что э, Украина сдатна... Так скажемо, щось відкривати нове і е, запроваджувати якусь певну моду. Так будемо сподіватися, що е, ця здатність буде настільки сильною, що е, країни Європи і взагалі країни світу будуть наслідувати саме Україну, так а не Україна когось де, десь там щось, так адже нам дійсно є що показати: ми розумні, ми яскраві, і у нас дуже багатий духовний світ. Так, спасибі вам за те, що завітали в нашій студії. Спасибі вам за те, що приносите гарний настрій і цікавинки, і різноманітні для наших гостей. Розповідаєте все це. Ми бажаємо усього найкращого нашим глядачам і бажаємо усього найкращого в житті, кріпкого здоров'я і яскравого, прияскравого життя. До побачення.